Районе, Вечел, обезьян, у вас Писел... Киселева Светлана Максимовна, э спостерегач від партии Батьківщина. на, на э дельнице еще э с самого начала своей появления своего он принес заграничный паспорт, и в этом паспорте не было места прописки, то есть места регистрации. И потом это заграничный паспорт. Э его девочки его не приняли, члены комиссии. Сказали ему принеси нормальный украинский паспорт с местом регистрации, и мы обязательно выдадим вам бюллетень. Потом он все-таки подчинился, пошел через минут 15-20, принес заграничный паспорт девочки, то есть этот украинский паспорт с местом регистрации. Ему выдали бюллетень, и он пошел в кабинку. Мы обратили на это внимание все спостерегачи, кто там был, да, и э, он, когда он вышел из кабинки, э, понимаете, э, ну, человека не кидаешься ни на кого ж, спокойно себя мы все ведем, он не нес в руках один желтый бюллетень, то есть зеленого бюллетеня он не нес, он его сложил несколько вот так, скрутил его, да, и бросил в кабинку, в первую кабинку. Это мы тоже все обратили внимание. Ну, мы констатировали факт, что, скорее всего, он его унес. Это было в 11.20, 11.15 по времени. Ну что, определиться только истина вечером, когда будем подсчитывать голоса. Доль 51. 515. З того участку пройшла подія під час виборів. Ця подія відбулася в 11.15. Один із виборців прийшов в виборчу дільницю і хотів проголосувати із закордонним паспортом. Йому було відмовлено в цьому, він дуже збунтував, але повернувся через декілька хвилин вже з паспортом громадянина України, взяв два бюлетні, коли зайшов до таємної... Голосування, то вийшов уже встає на того сування з ним бюлетень. Кинув в Урну лише один бюлетень, і після чого зник було визвано міліцію. Подальші випадки покані буде. Доброго дня. Я перепрошую точка опори видання. Хотіла вас уточнити ту інформацію на рахунок, що винесла бюлетень. Вдячки вибачте, ми коментарів не даємо. У нас для телесцентричних з громадськості всього про добре, дякую.